поиграем? Смотри, у меня лиса, зайчик и мышка. А в этой коробке домик. Я ее клеила целые 2 часа. Мне помогали принцесса, дракон и гномик. Домик испачкался клеем. Помоешь, а? Или дай тряпочку. Мы с ним сами помоем. Мы с ним совсем не хотели тебе мешать. В этом клее испачкалась волосами. Что за бардак? Ну какое тебе играть? Эта коробка опять расплодила мусор. Горе мое, пожалей наконец-то мать. Стой! Это что? Не мои ли, скажи, кабусы? Быстро положи и не трогай их никогда. Как ты могла их вообще схватить без спроса? Ох, это не дочь, это маленькая беда. Мам, не кричи. Я когда-нибудь стану взрослой. Ну-ка, открой. Ты чего это заперлась? Там в дневнике опять 2 по истории. Зайчик с лисой в пятнах клея в углах палас. Домик с принцессой на полке стоят по стойке. Дверь на замке и наушники на ушах. Полная громкость! Я больше тебя не слышу! Я никогда не хотела тебе мешать! Только опять у меня ничего не вышло. Дочка, ты где? Почему не идешь домой? Я у окна 3-й раз разогрела ужин. Помнишь тот гномик? Ты только его не мой. Он мне таким разлохмаченным больше нужен. Знаешь, когда мы остаемся с ним одни, я вспоминаю ту помятую коробку домик. Перезвони. Умоляю, перезвони. Ну что тебе стоит всего лишь набрать мой номер? Мам, занята. Не заеду на выходных. Вечером спишемся. Все, не могу. Работа. Бусы висят. Ну, куда я надену их? Дочь не приедет ни в пятницу, ни в субботу. Мам, поиграем? Ох ты, маленькая беда! Зайчик и мышка, а в этой коробке домик. Домик разрушен. Не хочется мне никогда набирать мамин с детства знакомый номер. Мам, поиграем? Конечно. Иди сюда. Где там твой гномик? Давай его помоем. Станет большой даже маленькая беда, если ее с ранних лет не лечить любовью. Время с детьми, как в песочных часах, песок. Этот песок так легко упустить сквозь пальцы. Перевернуться часам наступает срок. Сколько смогло в них песчинок для вас остаться?